Мастодонт это монстр, это лучший хореограф в мире. Это хореограф, которого можно влюбиться. Все время в кепке, все время в кроссовках. Человек, который открыл лично для My меня мир. танец танец как он есть. Тодос это мы. Я это Тодос. В шестом году я переехал в Ригу. В Риге открылась студия Тодос. Мне было на тот момент уже. 23 года. Когда я зашел в зал, я почувствовал, что каждое движение, каждый жест – это вот мое. Я проживать начал это все изнутри, оно мне дало столько сил, столько энергии. Я целый день учился в университете, потом работал вечером. Только в это время я отдыхал и наполнялся. Есть такая практика, в каждой студии вывешивается видеокамера. Занятие просматривает Алла Владимировна Духова и ее сестра Дина Владимировна по ее наверное, рекомендации Алла Владимировна меня забрала в Москву. Первое время было очень трудное. Мы занимались с утра до вечера, бывало и до 12, и до 2 ночи, но я же знал, зачем я туда Так вот так вот постепенно, постепенно шли год за годом, полугодие за полугодием, я принял решение стать педагогом. Алла Владимировна меня отправляла открывать новые школы балета. Я носил первый дух. В конце концов, в 2004 году я приехал в Киев. У Киеве Андрей Знайшов и справжне счастья. Свою майбутню дружину Олександру. Я работала в студии Игоря Николаевна колористом. Прибежал такой совершенно неформальный не человек. И так вот мы увиделись, мы не познакомились еще. Просто он смотрел на меня все время. И на следующий день был день рождения моего товарища. Я опять увидела Александру, пригласил потанцевать. Он сказал, что... что тебя не хочется отпускать. Я сказала, вот и не отпускай. Вот в этот момент у меня произошел внутренний взрыв. Первый час общения он мне сделал предложение. У нас все хорошо. Праздник, все время праздник. Яркий показатель – это ребенок. Недавно сказал, что будет у него профессия, как у папы. Он один из самых юных солистов балета. Я стараюсь Криса брать везде с собой. Он растет среди артистов. Я считаю, что ему очень повезло. Кристиан – единый сын Капинчилл. Проте не называя овин называет У меня есть свои воспитания, которые выросли у нас в студии. Долгожданный номер студии Аллы Духовой «Тонес». Это они меня прозвали папой, потому что Андреса он всегда улыбается, он всегда поддержит. Он самый настоящий папа. Он добрый, искренний. Он родной человек каждому, он живет у каждого в сердце. Один из колышних учнів Андреса, ныне главный хореограф второго сезона шоу «Майданс». Да, я был учеником. Не чувствую никакой ответственности, никакого отношения к Александру Лещенко. Стосунки між учителем і учнем зіпсувалися, коли Саша залишив студію Тодес. Що саме стало причиною конфлікту хореографів? Вони обидва відмовляються розповідати. Тяжова тема на самом деле, дуже... Очень нових обертів ця історія набирає на шоу Майданс, 2 в якому Лещенко є безпосереднім керівником Капінша. Прийшов момент ученику стати вчителем. Сейчас я вижу, что ему сложно смотреть мне в глаза. Я лично заметил в его глазах агрессию. Давай сравни просто. Мне 23 я пришел в турис, а ему 22, он уже хореограф, постановщик в Майданс. Но свою гордыню я уже несколько лет назад, простите меня, съел. Мне э, все равно, сколько мне лет, сколько Андресу лет. У меня есть моя позиция. Я главный хореограф Майданс. Все.